на канале Джерри Лайф ТВ. Я опять поменяла название канала и знаю, что вам это надоест. И так что я думаю, что так я оставлю. Просто это не тот сюрприз, который я вам сказал в том видео, где я смотрела странные видео. Из-за этого для меня это было как-то странно. И, короче, от канала Айдока Дифа Айдока сама мне подарила попугая. Да, животного кому-то счастье, с клеткой вся такая бесплатно. Она очень хорошая подруга. Она, когда я ей не давала подарки, мне не хватало, да? И, короче, она не всегда дарила подарки какие-нибудь. Я не знаю, как это объяснить и как его... Ну, дружите с ней, она очень хорошая девочка. Да. И сейчас вам покажу моего пернатика Джерка. Вот мы тут возьмем. Вот он стоит, это мальчик. А только тихо, я тут поменяла. Я вам покажу одну очень хорошую лайфхак. Берем трубочку и тут у нас в корме есть такие шалухи. Шалухи это называется. И дуем. Тогда вся шалуха берется. Небось Джерка. Я его назвала Джерри, потому что он похож на мышку. Рукой так смотрю. И она, короче, там сидит, бегает отсюда, боится. Она еще боится, к рукам еще не приучена. Блин, другие попугаи. Некоторые так приучают. Вот, скажу, что там. Не заряд сядет просто. Вот. Он один, потому что у него нет напарницы, и она, короче, хотела зеркальце. Вот. Он сидит тут. Он. Его порода волнистик. Он волнистый попугай. Он прям милашка. Ребята, вот и сюрприз вам. Простите, что долго не снимала видео на нашем канале и удалила все видео. Потому что я вообще не хотела снимать видео, я просто хотела бросать YouTube и идти в лайк. Да, я в лайке есть. Там у меня написано ссылка в описании в лайк. Так я написано все внизу, короче, ребята. Так что не спрашивайте меня в комментах. И вы сейчас спрашиваете, где кошка, где котяра, да? Снежинка. Ну, короче, это долгая история. Она... Потом скажу вам. Будет отдельное видео про мои кошки.
я вам расскажу, что с ним случилось. И короче, сегодня я завела нового питомца. Я очень интересовалась попугаями, там смотрела, там мне понравилось мне, короче. Я очень сильно обрадовалась, когда у меня появился попугай. Особенно вчера я так была рада, и это было классно. И да, я сначала хотела купить попугая, и на улице я встретила Айдоку. И она говорила про попугая, я сказала, отдай мне, и все. Да. Короче, ребята, если вы у меня уже давно и в старом канале были, тогда вы знаете про моего подругу Алфейка Спеца. Она моя лучшая подруга была, и наша мама наконец-то дружит, да. У нее вампирские зубы. Теперь мы с ним будем снимать видео, с Айдоской будем часто снимать видео, блоги будет. Теперь с попугаями много советов будет. Не ждите от меня какого-то старого умелого. Качество среднее, но мне не очень получается монтировать, так что да. Так что я не монтирую. Так что я буду снимать видео про попугаев и как я делаю капошулку для попугаев. Да, я все прочитала. Все видео посмотрела от канала Rocky Life. Вместе... Как это? Fernatix Life. Да, так, было там написано. Еще я посмотрела хвостатый. Хвостатый чудо и Dead Life Pets. Да. Так и... Короче, это для меня очень классно. Завтра будет видео о том, что как я делаю не генеральную нормальную уборку наше утро с попугайчиком. Так что ждите завтрашнего видео. Всем пока. С вами был Моника и моя попугайчик Шерри. Всем пока, ребята.